Да, теперь несколько слов о том, какая необходима кухонная утварь и буквально начальные приемы, как готовить в кухонном камине в голландском. У нас была предыдущая серия, это типы костров. Мы видим, что у нас шалашик прогорел, поэтому мы уже эти полежки, которые прогорели, положим горизонтально на наши андероны. И они будут нам давать угли. И видите, сплачивая этот костер, дрова у нас горят, и внизу у нас образуются угли. Но неотъемлемой частью кухонного камина является так называемый кран. Кран, на нем тут крючья. Крючья эти позволяют регулировать высоту подвеса всем известного нам казана. Единственное, что казаны нужно дополнить вот такими вот П-образными скобами с вертлюгом, для того, чтобы вот этот наш казан, который мы подвесим сюда, был устойчив. И передвигая крюк по крану, мы можем сцентрировать наш казан и задвинуть его над костром. Естественно, что в этот момент андеронов не должно быть. Андероны сдвигаются вправо-влево, и казан вешается над костром и готовится, как всем известный в России казан, это пришедший к нам с востока прибор кухонный. Отставим его в сторону. Также сковородка. Тоже, если мы сквозь ее уши просветлим отверстие и на П-образную скобу ее прикрепим, то можно будет удобно размещать ее на крюке. Вот на этом, допустим. На таком крюке ее разместим. Вертлюг позволяет ее вращать. И поэтому, передвинув кран, разместив сковородку над костром, здесь можно жарить мясо, жарить все что угодно, жарить пончики, все, что обычно мы делаем на сковородке. Отставим ее тоже в сторону, сковородка всем известна. И последняя наша утварь, с которой мы хотели бы вас познакомить, но самое важное для кухонного камина, это так называемая Dutch oven, что в переводе на русский означает голландская духовка. Поэтому, собственно, и камин мы, соответственно, называем голландским. Но еще что здесь удобно, что купив вот такой большой вертел, мы можем с помощью входящих в его комплект вилок фиксировать, либо от курицы до барашка, в общем-то. И размещая этот вертел здесь на андеронах, эти вилки у нас по центру будут, тушка же у нас по центру. И разместив этот вертел на андеронах, мы сможем запекать здесь любую тушку. И у нас здесь разной высоты сделаны крючья, и поэтому этот вертел можно размещать, разместив сзади его на задних крючьях. Можно посередине, можно пониже, можно повыше, и, соответственно, степень обжарки нашей туши будет, соответственно, плавно меняться. Но самая важная деталь — это так называемая голландская духовка. То есть она из чего состоит? Она состоит из такой необычной крышки. На этой крышке имеется полукольцо и бортик, и ножки. И на обратной стороне у нее ребра. То есть, если мы возьмем уголья, образовавшиеся у нас, положим вот здесь на пол, и разместив эту крышку ножника, разместив ее на поду,
Через некоторое время эти угли нагреют эту сковородку и крышку датской духовки, и на ней можно будет жарить мясо, любое мясо. Вот. Дальше, но основная изюминка в чем? Что у нас имеется внизу кастрюля с плоским дном, у которой есть 3 ножки. Вот как раз тут поспели у нас еще угли. Набрав еще угли, мы разложим на поду, поставим духовку на ножки, сюда положим, сюда можно положить все то же самое, функцию она выполняет, что и обычная русская печка. Сюда можно положить тесто, и будет запечен хлеб. Сюда можно положить мясо, сюда можно положить ингредиенты супа, либо тушеное мясо с картошкой, залив водой и специями. Получим томление, как в русской печи. И в следующий момент, у меня кочерги нет сейчас под руками, но мы вот воспользуемся крюком от костра. Значит, представьте, что мы положили сюда снедь, закрываем это дело крышкой, и на эту крышку мы накладываем угли. Вот таким образом. Как мы можем видеть, это, во-первых, тепло и весело. То есть вы здесь в пределе. В это время гости, которые сидят за столом, да, который расположен перед кухонным камином, могут наслаждаться теплом костра, а на их глазах происходит таинство запекания снеди в голландской духовке. Это вот такой предмет кухонный, который вот пришел из Голландии в Америку, и мы настоятельно вам рекомендуем. То есть при наличии такого набора утвари, особенно голландской духовки, это позволит вам построить в небольшой беседке только камин и не озадачиваться возведением русской печи, тандыра, английского очага с чугунным настилом. То есть у вас будет компактный очаг, где вы можете приготовить почти все блюда, такие же, как вот на стиле, в тандыре и в русской печи. Тандыр у нас может заменить вертел. Вертел на андиронах прекрасно справится с запеканием каких-то тушек. Ну, также можно здесь, если мы вместо андиронов поставим вот здесь вот на ножках мангал некий, это может быть чугунный мангал, металлический мангал, то есть мы либо поверх андиронов предусмотреть конструкцию андиронов таким образом, чтобы на них можно было, тут можно какие-то рожки придумать. Сюда мы ставим мангал металлический, точно так же в него нагребаем угли, и вы здесь можете делать традиционные шашлыки. И у вас будет многофункциональный, компактный очаг, который мы предлагаем называть голландским кухонным камином. Благодарю за внимание. Будут вопросы, пишите в комментариях, мы с удовольствием видеороликами будем отвечать на ваши вопросы.